Ну, в першу чергу, звісно ж розуміючи, що Раджеп Таї політик із величезним політичним досвідом, дійсно, і людина, яка здатна на будь-які аж пагати, як ви про це говорять у соцмережах, та хотілося б у вас запитати, а про що будуть говорити на вашу думку, оскільки минулого разу спілкувалися із путіним ще у 2023 року двадцять року, році у Сочі, тепер через такий чималий проміжок часу знову зустрічаються. Ну, смотрите, вопрос интересный. Почему именно Путин делает такой акцент, такую ставку на встречу с Эрдоганом? Дело в том, что Эрдоган человек, который известен как маневренный политик. То есть Турция, обратите внимание, если вы следите за агендой современной, то Турция все время маневрирует в лице Эрдогана. Да, то он объявляет о том, что он держит э, курс на Запад. То он вдруг резко меняет свои э, заявления и начинает критиковать Запад, э, особенно тогда, когда это касается Израиля. Да, то есть вот, э, последнее его заявление... По, по, по поводу Израиля они вообще уже на грани того, что Израиль надо уничтожить, то есть все на поддержку ХАМАСа, особенно если если в случае там Израиль будет воевать против Хизбаллы против Ливана, то мы поддержим безусловно Ливан и мы все призываем всех, значит, там арабские страны, мусульман поддержать Ливан и вы то есть, это это с другой стороны, да то есть, как бы, и вот в этом плане, в этом плане, вот эта маневренность, да, вот это вот меняя, вот это то, что как змея меняет постоянно кожу, меняет свои высказывания, меняет свою позицию, это, в принципе, устраивает Путина. Да? Путин сам такой же. Он тоже меняет. Он сегодня говорит одно, завтра он говорит другое. Но, как мне кажется, вы спросили, да, что, о чем они могут между собой говорить, хотя они уже, в принципе, встречались. Я думаю, сейчас... Их встреча э, гораздо более актуальна, чем эта встреча в двадцать третьем году. То есть по сути дела э, Россия сегодня оказывается э, все равно в ловушке, да. Несмотря на свои, как она хочет преподнести мнимые успехи на э, войне с Украиной, да, она стратегически, с точки зрения стратегической, она загнала себя в ловушку, да. Она стала нерукопожатной, да. Путину хочется э, э, все-таки при всем при том выйти на какой-то другой уровень. И единственный человек, который может ему помочь, это Эрдоган. Потому что Эрдоган ⁇ это его пропуск в Западу, к Западу. Это его дверь к Западу. Это человек, который понимает Путина, потому что сам такой, такой же хитрый восточный человек, недаром его называют султан. Он такой же хитрый, как султан. И поэтому Путин делает ставку. На Эрдогана еще по одной простой причине, потому что других такого рода партнеров у него нет. Смотрите, да? э, скажем, Китай, но Китай зависит от Запада от, и от Америки. Китай тоже не очень хочет э, таскать, вступать в такую в игру с, с Россией, да? таскать, э, таскать, такую открытую игру. Э, Турция занимает такую двоякую позицию. Да? И кроме этого, Эрдоган как бы э, считает себя равным Путину, Путин считает себя равным Эрдогану, и это даже чисто психологически э, для Путина кажется очень важным моментом, учитывая тот факт, что он человек очень самолюбивый, это известно. Вот. А то, что Эрдоган как бы с ним говорит на равных, его это как бы тоже чисто психологически его это прельщает и привлекает. Но главное, как я уже сказал, я думаю, что, конечно, они будут говорить о том, как выйти на новый уровень в данной ситуации. И вполне возможно, что он будет с ним говорить о том, как принудить Украину все-таки сесть за стол переговоров. И для этой цели, я думаю, он и будет прежде всего встречаться с Эрдоганом, как мне кажется. Дуже цікаві ілюстративні кадри. Ми демонстрували щойно, пане Марк. Ердоган перед виборами своїми президентськими крайніми роздавав туркам гроші. Людина, яка любить гроші, дійсно роздавала, як я розумію, дійсно гроші самих турків, тому що ряд він свої кошти особисті роздавав. Напевно, що кошти із бюджету роздавав туркам для того, аби напевно якось їх схилити до того, аби вони за нього проголосували. І в принципі, як людина, яка полюбляє саме кошти, я так розумію. Не відмовився Бердоган від суттєвих знижок на енергоносії на ті знижки, які вибувають для себе з нині китайці, оскільки нам відомо, що Сі Цзіньпін попросив у Путіна знижку на газ та нафту на рівні а, тієї вартості, яку платять за ці енергоносії жителі безпосередньо Російської Федерації. Чи може піти на це Владімір Путін, а, який і так вже використовує Туреччину як а, а, е, е, енергетичний хаб, такий собі, і що за це він? попросить у Эрдогана? Ну, смотрите, <клес> как я уже сказал, вы правильно, кстати, сказали, да, очень хорошо прозвучало, да, когда еще Эрдоган раздавал там гроши, именно гроши своим, так сказать, своим подданным, учитывая тот факт, что э, Турция находится сейчас, ну, не на грани катастрофы, скажем так, да, а в принципе ситуация экономическая там очень плохая. Там дикая инфляция, там дикий уровень безработицы, там масса э, внешнеполитических и внутриполитических проблем. И, и безусловно, туркам нужно, э, особенно Эрдогану, учитывая, что он сидит уже не первую каденцию, и трон под ним за, зашатался, скажем, к примеру, тот факт, что э, на выборах в Стамбуле побуди, победила э, партия, которая противостоит э, Эрдогану, да, ему нужно, безусловно, э, опять каким-то образом хоть сделать хоть что-то, чтобы, так сказать, исправить экономическую ситуацию. И в этом плане, с точки зрения энергоносителей, Россия, конечно, очень удобный, удобный игрок, хотя Значит, когда были введены, скажем, общеевропейские санкции против России, Турция тоже каким-то образом в этом участвовала. Так сказать, и об этом писалось тоже, что Турция перекрыла кислород каким-то российским компаниям. Но тем не менее, я думаю, что вот Путин вы говорите, о чем попросить. Он может попросить вполне возможно, чтобы Турция ослабила свою, свои, свои санкции, свою хватку по отношению к России с точки зрения экономики. И в этом смысле, безусловно, конечно, между так, сказать, так как Китай не оправдал ожиданий России, вот и тот та ставка, которую Россия делала на Китай, она не совсем удалась, и мы это видели, мы обсуждали это с вами в ваших программах, во всяком случае, во время визита Путина с целой своей командой в Китай. Когда он уехал оттуда, по сути, не солоно хлебавший, и поэтому я еще раз повторю сейчас, как бы Путин скорее всего будет менять вектор стратегический и вполне возможно ориентироваться на Турцию и на Иран, потому что э, вчера или позавчера была информация о том, что Россия подписала или подписывает э, соглашение о стратегическом партнерстве с Ираном. И это тоже о, много, о многом говорит. Учитывая тот факт, что в России тоже экономика достаточно несбалансированная, учитывая тот факт, что э, все в России, все дорожает, и доллар сегодня уже где-то торгуется в России на уровне 100 рублей, что говорит, так сказать, о, тоже об, о обрушении рубля. То есть э, Путин надо тоже чем-то задобрить так же как и Эрдогану свое собственное население. Вот в частности было принято недавно решение об индексации, например, пенсий пенсионерам российским. Это тоже один из таких подарков, которые Путин сделал своей пасме для того, чтобы ее как-то успокоить. И поэтому, так сказать, понятно, что между Турцией и Россией могут быть вполне возможно заключены какие-то некие негласные экономические соглашения, которые и той, и другой стране будут выгодны. Тим не менше, коли ми говоримо про союзників ситуативних або стратегічних Російської Федерації, згадуємо північну Корею, Білорусь, Іран і так далі. Мені якось Туреччина туди не лягає. Ну, все ж таки більш цивілізована країна, як на мене, і саме завдяки цьому, як я розумію, Ардоган досі до чого часу на щастя не переступав через доктрину Монтре, за якою можна було б е, е, дозволити російським лінкорам, російським кораблям е, заплисти у Чорне море, чи може якось схили... Якось купити, якось переконати Владимир Путін Ердогана для того, аби оця доктрина Монтре трішечки назад відійшла. Ну смотрите, ви дуже хорошо сказали в стратегічних партнерах і ситуативних партнерах. Все правильно, це дуже точно сказано. Конечно, Турция для России ситуативный партнер, но тут не стратегический. Потому что между Турцией и Россией тоже были своего рода трения. И сейчас, кстати, скажем, на Кавказе, если говорить о Кавказе, то безусловно Турция и Россия соперничают сегодня за сферы, сферы влияния. Учитывая тот, что Турция поддерживает, скажем, Азербайджан очень сильно, а Россия делала своего рода ставку на Армению, которая провалилась – но тем не менее Россия, как бы хотя Россия потерпела значительную фиаско, очень серьезную фиаско на Кавказе, она не теряет надежды на то, чтобы это влияние свое вернуть, И, а Турция в данном случае как бы главное препятствие в этом смысле, потому что турки заинтересованы в усилении Азербайджана. Хотя, с другой стороны, так сказать, турки вообще заинтересованы в усилении своего влияния на Кавказе. И об этом говорит тот факт, что недавно были э, такие, как э, сам свидетельствовал пресса, были переговоры между Арменией и Турцией, что само по себе достаточно редкое явление, потому что то и армяне сделали в основном ставку сегодня на Иран и на Францию который их поддерживает и материально, и морально. Но, тем не менее, вот, так сказать, я думаю, что действительно э, турки не отступят. Турки, э, Эрдоган очень хорошо блюдет свои интересы. Он, конечно же, не заинтересован в том, чтобы Россия в его регионе что-то там пыталась усиливаться. И более того, есть еще одна сфера влияния, на которую Эрдоган не очень хочет, чтобы Россия усиливалась. Это сирийский трек. да, То есть, так сказать, безусловно, э, Турция в Сирии сказать, постоянно присутствует и в основном сражается с курдами, там пытается, с сказать, их выкурить оттуда. А Россия тоже пытается, значит, свою игру играть, собственную в Сирии, усиливая, пытаясь усиливаться в Сирии. Поэтому как бы это все очень сложно, эти отношения очень сложны между собой. И вы правильно сказали, скорее всего, это, здесь надо говорить о неком временном ситуативном союзе, который сегодня выгоден им по определенным конкретным причинам. Цікава ситуація також склалася нещодавно стосовно військового керівництва Російської Федерації, міжнародний кримінальний суд виписав ордер на арешт того самого Сергія Шайгу уже екс-міністра оборони Російської Федерації, а також очільника генштабу РФ Валерія Герасімова. По перше, цитата від Дмитрія Піскова, який сказав, що в Росії вважають досить абсурдним, як і минулі два ордери, самі ці ордери, що стосувалися глави Держави і їхнього дитячого омбудсмена також на Росії не визнають юрисдикції цього суду, оскільки Росія не є членами відповідного статуту. Відповідно, ми не визнаємо ці ордери. Дійсно, за великим рахунком, пане Марк, на що впливає ось черговий такий ордер? Навряд чи, я так розумію, Сергій Шайгу або Валерій Герасімов хотів відвідати там умовно Рим, або умовно Швейцарію, або умовно Сполучені Штати Америки загалом всіх підписантів цього ордеру. Счет дает в принципе. Да ничего это не дает, на самом деле, потому что э, э, вы правы. Во-первых, да, как вы опять-таки точно заметили, да, то есть как бы, приходится сегодня все время с вами соглашаться, но так оно и есть, если вы говорите правду. Да, Россия, э -э, и, кстати, как и Америка, и как Израиль, э -э, не подписали так называемый римский статут. И да. поэтому как э -э, ни Россия, ни Израиль, ни Америка не признают решение Международного уголовного Суда. То есть э -э, Россия, Россия, кстати, и аргумент российский, кстати, в, это, в этом смысле говорит: э -э, ребята, минуточку, но если Америка не поддерживает э -э, решение, не признает решение международного уголовного суда, чего вы типа от нас хотите, да? То есть, э, но дело даже не в этом. Это, конечно, чисто такой символический акт. Символический акт и не очень понятный, потому что никакой конкретной э, пользы он не принесет. Ну, действительно, ну, вы, вы правы, ну что, ну, они же не дураки, тот же Шойгу и Герасимов. Они понимают, что если они очутятся в той же Швейцарии или в той же Германии, то согласно вот этому ордеру они будут арестованы. Ну, не поедут они туда, ну, так сказать, и этим все закончится. То есть, э, опять-таки, это то, что я все время говорю постоянно и считаю, опять-таки, Европа прибегает к каким-то смешным совершенно санкциям, чтобы, чтобы так сказать, Понимаете, это все напоминает комплекс Моськи, чтобы как у Крылового в было. Ах, Моська, знать она сильна, кой лает на слона. Ну, полает, полает, слон пройдет и не обратит никакого внимания. То есть, э, на мой взгляд, все те меры, которые принимает Европа, предпринимает Европа, и которых она широко опишет, первый пакет санкций, второй пакет санкций, решение международного уголовного суда. Ну, давайте будем трезво посмотрим, да, вы те, кто же трезвый, давайте посмотрим, реально. Що вона, що це все реально дає? Нічого. Нічого це реально не дає. Найбільш абсурдним, пане Марк, найбільш абсурдно це виглядає особливо на третьому році повномасштабної війни при тому, що і Сергій Шайгу, і Валерій Герасимов були на чолі воєнної машини Російської Федерації ще до початку повномасштабного вторгнення, і вже по факту і де Юре були злочинцями, але там прокинулось тільки зараз. І чому тільки зараз от, ухвалили таке рішення? Теж у вас запитаю. Совершенно верно, да. То есть, как бы вспомните еще такую вещь, когда значит э, э, вот этот э, саммит мира, который был да, в Швейцарии, если не ошибаюсь, и потом президент Швейцарии сказал, что конечно, мы пригласим Путина на второй саммит, и мы так сказать, договоримся с Международным уголовным судом, чтобы его не трогали, когда он приедет. Так такое? мы про это с вами говорили минулого тера, это. Ну да, так это что такое? Это же абсурд. То, то есть, как бы вообще не о чем даже говорить. То есть, понимаете, все те, опять-таки, в свое время э, выдающийся пианист э, международного класса Евгений Кисин написал э, очень умное толковое письмо, в котором сказал, что Запад все время, так сказать, пасует перед Россией. Это было исторически всегда. Это было перед первой, второй мировой войной. Это было перед венгерскими событиями. И вот сейчас мы наблюдаем то же самое э, с войной с Украиной. Да? Запад не выполняет своих обязательств по отношению к Украине. Сколько можно просить, чтобы они дали с... вообще э, то, те же американцы? Я читал там процент того, что они обещали и то, что выполнили, составляет ну от силы 15-20 То есть 80 обещанного не выполнено. О чем мы вообще говорим? Понимаете? И поэтому все эти игры, а вот давайте мы сейчас примем решение уголовного суда, а давайте мы сейчас примем еще один пакет санкций, они ничего не дают. Они не работают. Значит, надо делать что-то другое, а вот чего-то другого Запад делать не хочет. Он не хочет делать, и более того, Запад настаивает, насколько мне известно, чтобы, значит, главная сегодня цель, война должна быть закончена, стороны должны сесть за стол переговоров, и э, только после этого можно будет о чем-то говорить. О чем говорить? И какова отправная точка этих переговоров? С чего эти мирные переговоры должны начаться, когда так называемая мирная инициатива Путина хорошо известна? С чего она должна начаться? Чтобы Украина вывела свои войска с Донецких и Луганских областей, признала как бы своего рода э, э, то, что Донецкая и Луганская области находятся в составе России, и только вот после этого давайте садиться за стол переговоров. Еще Запорожская и, и Херсонская в... область в те угоде мая фигуровать так само, до речи. И Запад съел это, да. И Запад съел это и не поморщился. И, и не сказал ни слова по поводу этой мирной, так называемой мирной инициативы. Ничем хорошим это не кончится, прошу прощения. Ну, але якщо говорити про якісь такі дивні рішення, які ухвалюються різними інстанціями різних країн, на Росії також звикли щось таке подібне робити. Те, що я також не розумію, і хочу з вами обговорити, Росія заблокувала на своїй території понад 80 західних ЗМІ. також на третьому році повномасштабного вторгнення. І як я розумію, сподіваючись на те, що росіяни перестануть зважати і брати до уваги думку нейтральних або незалежних західних ЗМІ. пане Марк, я Знаю, радше за все, у вас на Росії є знайомі, колеги і так далі. Невже середньостатистичний росіянин вмикає зранку BBC і слухає правдиві новини? Навіщо це було зроблено? Тоже очередной, очередной признак. Вы знаете, я иногда, когда слушаю такого рода новости, я ловлю себя на мысли, что э, то, что это происходит, это напоминает какой-то театр абсурда. Да? То есть, если раньше, до, до эпохи интернета, да, ну окей, можно было запретить там какие-то... 80 СМИ он запретил. Но как э, ты запретишь интернет? То есть, есть VPN, То есть, да, люди, тем не менее, получают информацию, обходя запреты. Да, Роскомнадзор там запретил там, так сказать, слушать YouTube. К примеру, но есть масса приемов сегодня, которые позволяют, так сказать, этот запрет обходить и совершенно спокойно заходить в те средства массовой информации, которые запрещены. То есть тут дело даже в другом, я бы сказал. Тут дело в том, что определенные части населения, которые поддается манипуляции, ей все равно. Запретили эти СМИ или не запретили эти СМИ, они все равно их не читают они все равно подвержены вот этому нарративу российскому, сформированному за последние 15-20 лет, что вот есть великая страна Россия, и эта великая страна Россия, она вот, так сказать, ее, у нее есть куча врагов, которые, так сказать, с которыми надо бороться во имя светлого будущего России, если вкратце. Да? То есть они не читают зарубежных СМИ, они все равно, так сказать, думают, что у них своя правда. А те, кто понимает, что происходит в России, они и так это понимают, они и так прекрасно знают, что происходит, они знают, как обойти эти запреты, они спокойно читают, поверьте мне, и западную прессу, и израильскую прессу. Я говорил с людьми, у меня есть очень много своих источников в Москве. То есть это тоже такой жест, скорее всего, символический, который говорит о том, что мы делаем то, что мы хотим. Вот мы захотели запретить 80. И это опять-таки, это работает на тех кто считает, что власти во всем правы. И что вот надо это тлетворное влияние Запада избежать во что бы то ни стало, чтобы, так сказать, люди слушали только один источник информации. То есть оболванивать людей, короче говоря. Э -э знаете, у Бертольда Брехта были такие строчки, которые очень хорошо отражают эту ситуацию. Шагают бараны в ряд, бьют барабаны, кожу на них дают сами бараны. Поэтому скачі от абетсов не каря і все якщо говорять а запреті так називаємо в запреті восьмідесяті смі. Просто смішно зажевом говоріти при цьому справді самим баранам від цього тільки гірше, оскільки європейська комісія в соцмережі Twitter вже відреагувала на заборону 81 європейського європейського зміна території РФ. І там написали ще більше це обмеження обмежує і без того жорстко контрольований, обмежений і піддаваний центр. Зурі, доступ російського населення до незалежної та вільної інформації. І я тут хочу вас запитати, пане Марк. Ну можливо, я дещо через рожеві окуляри дивлюсь, але яка може бути контрміра, контрдія європейських колег на цю заборону? Я знаю, що Маргарита Семанян, редакторка, головна шафиня Russia Today, далі продовжує поширювати свій телеканал і збільшувати сітку мовлення в різних країнах Іспанія, країни Латинської Америки і так далі. Що цікаво, справді якісний продукт. Продукт, нехай брехливий пропагандистський, але продукт, на який виділяються великі кошти, і воно не може бути таке, що не зацікавить наших колег, наших партнерів за кордоном, в тому числі. Коли, нарешті, заборонять Russia Today за кордоном у вас запитають, чи буде це взагалі колись? Наскільки мені звісно, в Германії собі ради закриті, а вообще процес. Процесс, сам процесс закрытия СМИ на Западе, он очень сложен. Он должен пройти через ряд судебных... Там так просто не делается. Там, если, к примеру, канцлер Олаф Шольц скажет закрыть, значит, это самое, не... завтра, завтра Russian Today не закроется. Должно быть, должно быть судебное заседание. Должен быть судебный процесс. Вот как у нас, кстати, я просто все время перебрасываюсь в израильскую ситуацию, да, чтобы было быть понятным. Скажем, есть такой канал, Аль-Джазира называется. Значит, израильское правительство приняло решение закрыть вещание закрыть канал Аль-Джазира, который имеет свой офис в Израиле. Я подчеркиваю, Аль-Джазира это катарский телеканал, который, так сказать, враждебно, в принципе, в основном враждебно настроен к Израилю. Он работал в Израиле, но когда он уже перешел какую-то некую красную черту, правительство приняло решение закрыть его. Вы думаете, он закрыт? Он до сих пор не закрыт. Почему? Потому что, так сказать, решение это принято, но оно было обжаловано в суде в одной инстанции, потом в суде в второй инстанции, потом было принято решение временно прекратить вещание до, до того поры, пока не будет принято окончательное решение, так называемого высшего суда справедливости это, это высшая судебная инстанция в Израиле. Только вот, когда будет принято решение, тогда возможно, так сказать, если правительство докажет, что Аль-Джазира действительно враждебный канал, который в данном случае, во время войны, который идет, э, э, наносит ущерб системе безопасности, скажем, рассказывает о каких-то э, секретных расположениях частей военных в секторе Газа, или говорит какие-то вещи, которые на руку противнику, тогда. Тогда только, возможно, этот канал закроют. Вот вам, пожалуйста, решение о закрытии канала, который действительно наносит ущерб безопасности, и тем не менее до сих пор не закрыт. То же самое и будет с Russia Today, хотя, на самом деле, я например читал, что в Германии огромные нарекания он вызывает, и так сказать, были расследования целые по поводу того, что он используется как канал влияния, не просто как канал, который несет брехню, как на всех языках слово брехня звучит, да, в славянских языках, то есть э, вот это распространяет эту брехню, но э, и, и работает как канал влияния, То есть, были целые исследования на эту тему, и до сих пор, тем не менее, несмотря на что, на эти исследования, на какие-то судебные иски и так далее, канал пока не закрыли, вроде бы его собираетесь закрывать только в Германии. Закроют ли его в Испании, там, еще где-то, я сильно сомневаюсь, и э, это тоже говорит о разнице подходов в э, отношении к свободной прессе, то есть пресса должна быть свободной, сложно покушаться на свободу. Есть понятие базовое да, в международных, международном праве, это свобода прессы. То есть вот эта свобода, это некая святая корова, которую нельзя трогать. В отличие от России, где власти захотели, закрыли, закрыли все в основном, все, скажем, газеты, все сайты, которые не, не были согласны с линией партии и правительства, взяли и закрыли. Они все, многие из них уехали за рубеж и работают из-за рубежа. То есть на Западе это невозможно. Я не вижу, как Запад вдруг решит прикрыть канал Маргарита Симонян, которые действительно, вы правы, вкладываются огромные деньги. Я думаю, что миллиарды. Я думаю, что миллиарды. Той самий випадок, коли, на жаль, оця от демократія, бюрократія Європейського союзу дещо в мінус Україні і загалом, як я розумію, усім громадянам цивілізованого світу. Та все ж таки будемо спостерігати і працювати. Ми, як журналісти, пане Марк, також будемо продовжувати щось із цим старатися зробити. Вам дякую за те, що долучилися, за те, що говорите правду. Марк Котлярський, ізраїльський журналіст, з нами спілкувався, і вам на все добре. Пасія, дякую.